Теперь о масштабных стройках. Грандиозным проектом для всей России является Байкало-Амурская магистраль. Для Якутии же особое значение имеет и Малый БАМ. Именно эта железная дорога обеспечила промышленное развитие республики. И сегодня у станции Беркакит юбилей – 35 лет. Екатерина Павлова продолжит. Станция Беркакит является надежным связующим звеном между Якутией, Россией и странами ближнего зарубежья. Занимает лидирующие позиции на всей дороге дальневосточного полигона. Через нее проходят все жизненно важные грузы для северных и центральных районов. Объем перевозок с каждым годом увеличивается. Беркакитский железнодорожный узел может похвастаться самыми высокими показателями в регионе. Здесь каждый день грузят и отправляют в путь около 400 вагонов или 21 тысячи тонн угля. Стратегическое развитие Беркакита – это, конечно же, дорога на Якутск. Уже сейчас мы ощущаем, насколько больше стало грузов, которые идут в центральные и северные регионы Якутии по железной дороге. Ну а Беркакит – это ворота Южной Якутии. Весь груз проходит через нас, мы не можем его не видеть и не можем не радоваться тому объему, который к нам приходит и будет приходить, я думаю, в дальнейшем. Большая часть беркакитцев трудится в подразделениях железнодорожного узла станции Беркакит. Работой на железной дороге гордятся. Для многих она стала семейным делом. Молодежь каждый год вновь и вновь выбирает профессию и дорогу в жизни, которую 35 лет назад строили их родители, дедушки и бабушки. Родители железнодорожники, с детства бегала к ним на работу. Очень привлекает это занятие, можно так сказать. То есть, вообще нравится, потому что наш суровый край – это единственное, на данный момент не единственное, но раньше это было единственным способом сюда добраться, доехать. Уголь не поедет без железной дороги с наших краев. Так что железная дорога – это очень важная структура. В Центре культуры и духовности имени Александра Сергеевича Пушкина для железнодорожников был подготовлен большой праздничный концерт. На празднике вспоминали важные страницы в истории БАМа и АЯМа. С радостью и слезами на глазах получали трогательные поздравления от маленьких жителей района и творческих коллективов города. Екатерина Павлова, Кирилл Федоров, НВК Сахалин.